Год 1540. От Рязанской земли на юг, до владений крымских и астраханских татар, ногайцев и турок, простиралось дикое поле, некогда заселенное Большой Ордой. Когда же стала забываться угроза татарских погромов, здесь завязалась хроническая борьба русского степного пограничья с бродившими по степям татарами. Постоянные торговые дороги и перевозы на реках манили сюда отважных храбрецов искать добычи и опасности. Многие оседали в дубравах, образуя разбойную вольницу. Живя суровой, но независимой жизнью, эти люди, смешавшись с древними казаками и бродниками, и стали ядром донского казачества. Заклювала. Давай, давай, живей, живей, ворочайся. Деньжонок дал, купил снаряжение, свинец да зелье, и пошли вот с товарищем зверей гонять. Второй уж год на гадючей балке его обитаем. Ну, вот и все. Козак, як голубь, знявся и полетів. А может, останешься, дядь, какой-нибудь голова? Не, братчики, нагулявся я з вами. Пора додому на Січ, на Дніпро. Ех, Дон-Дон, а дома лучик. Да ты не журись, хлопче. Люди какие-то пришли. О, пришли и пришли. Все мы тут, народец, пришли. Не дал удачи звериный промысел. Не с чем к купцу вернуться. В долгах погряз. Вот хочу татарином промышлять.
А это со мной сподручник мой, Устин. Ему воевод тульский язык отрезал. За язык и отрезал, за правду. А. Он теперь еще на вроде пса. Все слышит, а сказать не может. А осенью мы вот этого молодца подхватили. А. Он от турок сбег, с плена. Пущай сам скажет. Ермолайка, держи коня. Шел, черт. Застоялся за зиму змей ползучий, баловать стал. Пока до Прончаковой в атаге доскакал, трижды скинуть норовил, гад. Сидор. Прончак отпадает. Прончак сказал, со своими людьми за Дон пойдут в степи. Да, но что они прознали? Братцы мои, такого еще не бывало. Указ есть. По всем граничным городкам, по всей засечной полосе, чтоб воеводы на дикополе отряды посылали, вылавливать вольных людей, да вертать их хозяевам. Ах ты ж, сэр! Промысел на казаков учинить. За каждую голову взду будут выдавать. Потому как, дескать, от нас казаков, понимаешь? Нет житья ни купцам, ни послам, ни русским, ни наверцам. Казаки, мол, дескать, понимаешь, разбой чинят, и потому у Москвы нет мира ни с крымцами, ни с ордынцами, ни с ногаями. Тю, а где ж нам жупаны, брат? У степу купецких лавок нема. И вот вам истинный крест. Дальше будет все хуже и хуже. Да ну твоя! Ну того устав честливил. Хуже и хуже! Не бывает, чтобы лучше и лучше! Народ, русское уже схомутали. И на казачество скоро уздечку накинут. Мы им кто? Воры, разбойники, вот и хотят схомутать. Все, все от греков. Как пришла великая княгиня Софья со своими греками, так Русь и пошла на раскоряку. Ну ты помог, помог. Что помолчи, что помолчи, знаешь ты много. Я не знаю, что будет вам. Будет орать. Пущай гоняются. Степь она вон она какая. Не нагоняй. А ежели все казачьи шайки в одну сольются? Правильно, так сказал. Значит, Прончак в Ногайские степи уходит? Ну, хотят их и улусы погонять. Ну, Прончак, то может, ого-го. Ходили мы с ним на Ногайцев, тот жару даст. Но бог им в помощь, они все конные, им легче будет. А мы, стало быть, спустимся к Гугули сами. Пойдем с Гугулей погуляем. Пойдем. Все за Гугулю. Люба. Эх, хлопцы, весело у вас дорожка до Гугули, хай вам Бог помога. От тільки жаль, мене з вами не буде. А може останешся? Ні, ні, пора. Пора додому, на січ, пора. Ну як же я без тебе? Оце вип'ю зараз з вами чарку на дорожку і... Ой, ой, ой. Ты че, тронулся? Это чужие люди пришли. Припадочные. Ой, да ты моя родимая сторонушка! Незабвенный городишко Сапожков! Здорово будь знакомиться. Не признал? А я так сразу. Ну-ка, откинь в памяти 3 лета взад. Украинный городок Сапожков на Рязанщине. 3 разбойничков татей лесных, что ты поймал на паре реке. 2-то показнили, а 3-й сбежал. Вот он я. Теперь че я тебя косить буду? Где встренулись? В жизни я в Сапожкове не был. Ну? Московит я. Ну? Исоцким никогда не был. Ну? Поскольку мы роду бортнического. И зри тебя на себе не терплю. Как это так? Баба, скинь, когда казаки гутарят. Сколько раз говорено. Ты же сотник сторожевых из Сапожкова. Сарычев. Сотник Сарычев. Московит я.
Ошибся ты, мил казачок. Да я твою харю, я тебя на веки запомнил. Ну как же? Ну три лета взад. Ну Сапожков, три лета взад. Да я 5 лет был в плену у крымцев и турок. Бортничали мы всю жизнь, а к служилым людям я не причастен. Бортник? Православный, дайте ему шаблю, иначе я его просто так порубаю. Бортник я. Бортник? Тогда откуда у тебя эта бойцовская стать? Это ухватка служилая. Сарычев он, сотник Сарычев. Лучший воин, знатный боец. Гроза Нагаев и турок. Они же его, как завидят, сыры кричат, сыры. И кто куда? Вот откуда ухватка. Ну, что скажешь? Да на мне 5 лет крымцы своих детей убивать учили. На мне ран больше, чем у него пальцев. Гляди. Сабельный рубец. С плену он, атаман. С плену? У него и на спине рана от стрелы. Я же ему сам всю зиму заживлял. С плену. Так что оближно твой казачок на него. Оближно. А Сарычева? Сарычева я знал. Он у меня на руках в плену у азовцев и помер. Известный был вояка. Равных ему не было. Это ты прав. Ну, а схожести у нас с ним, ну, разве что нос. Ошибся ты, казак, не взыщи. Брешет, это мама. Погодь. А по что ты, сокол Ясен, на Москву свою не пошел? А на поле остался, да еще к нам завернул. К людишкам разбойным, к людишкам бездомным. Что за умысел? Дело у меня к вам, атаман. Без вас не сладить. Я вон этих зверогонов, кои меня спасли, пригрели, да выходили, на это дело соблазнил. А дело касаемо того же Сарычева. Дозволь, атаман, слово молвить. Из Бахчисарая меня продали в Кизлев, а в последний год азовскому турку. Был там и рязанец Сарычев, который в ту ночь помирал. Никита, помираю, Никита. Держи. Да ты что? Что? Господь с тобой. Крепись, брат, крепись. Не, все. Отбили нутро мне. Все. Землю чую. Чую землю. Открыться тебе хочу. Дело-то общее. Наша русская. Запоминай. В прошлом году Эльдар пошел набегом на Рязань. И выпал ему талант невиданный. Богатство он захватил. Большое. Большие богатства. Ну? Понимаешь? Так, понимаю. Казну рязанскую. Рязанскую казну? И сам пустился назад, через дикое поле. Эй, Уруф, Донус, ходи! Цих, цих, цих! Я сотником был. Меня в Тагон послали. Через 3 дня нагнали Эльдара. Ну. Сразились. Но их больше было. Меня раненого. И еще 3 в плен взяли. Еще через день, вышли к Дону. Место там есть. Что? Становище бешеного Али. Становище бешеного Али. Запомни. Запомни, становище. Становище бешеного Али. Да. Там на них нагайцы напали. Пока бились. Сундук они там где-то зарыли. Эльдаровые слуги убивали. Их потом нагайцы тоже побили. Цих, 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 шейтан. Вместе выберемся. Ну ты видишь, помирает. К Богу!
Калаху идет, ну! Шайтан, Яур, Донус! Саши, это наша святая. А, сары. Да не, Шака. Не сары это. Больше нет сары. Браты казаки, полагаю, что про это место речи идет. Надо плыть до Гугули и с ним того Илдара и поджидать. Негоже с земли нашей отдавать поганству хоть медный грошек. Негоже, негоже! Брать рязанскую казну! Гнать того Мулдара и бить, чтобы у него от наших сабель жопа посеклась на ремешки! Люба там! А чтобы это якийсь там Эльдар, то наше добро залапал. Так а ему в уши на лобе повырастают. Не, иду с вами. Иди, батьку! Иди! Правильно, дядька Конь-голова. Но ты же уходить собрал. Добро! Все и пойдем, все вместе. А теперь, браты казаки, помолимся. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Спаси нас, Иисусе Христе, Царица Небесная. Спаси нас, Иисусе Христе, Царица Небесная. От огня, меча, копья и потопа. От огня, меча, копья, копья и потопа. С глазу, страха и хвори. С глазу, страха и хвори. Аминь. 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 А вы сами приживайтесь. Поучать вас здесь никто не будет. Ежели сила и ловкость есть, ежели по натуре бойцы, выживете. Не захочет подыхать, выживут. Вон дядя Мартын, невелик с виду. А старей его на диком поле не найти. Потому как живуч натурой. Верно, верно. До моих годов на Дону не доживают. Живы, живы, деду. Без причины человек никогда не живет. Люди добрые. Спасибо, Господи, за то, что не прогнали нас. Родненькие вы мои, славные, золотые, доблестные. Век буду вам благодарен. До конца дней своих, попадя в церковь, свечки буду ставить за ваше здравие. Спасибо, Бог. Спасибо, Бог, драгоценный вы мои. Красиво говорила. Драгоценный. Мовчи. Хай каже, як хоче. Така людина. А скажи, дядя Мартын, так ли у нас все делается? Не нарушены ли старые обычаи? Так, так. Поход на лейтенанта идти. Ничего не жалеть, ни одежки, ни скарбу. Только оружие любите беречь. А еще бабу в сердце не носи. То постыдство для казака и погибель. Древние обычаи не нарушу. Будь как заведено. Будь. Будь, будь, будь. А ну-ка, как ты. Фатима! Фатима! Стой! Стой! Куда? Куда? Мой конь! Стой! Стой! Кучу! Кучу! Сучара! Thank you.
Поднавались, казачки! Давайте атамана обгоним! Нашу старого молодецкую кровь сыграла! Крымской горе торопится! Ой, а по-русски мне вкусно так, а ты! И старому собаке дрыгают жилы в траке! Держите, держите, жеребцы! Кабы вас крымцы не выхолостили! А для меня это не беда! Я еще усих переживу! Меня дом батюшка как дитё своё сберегает! А ну-ка, молись, сыпки! Крымец! Нет, турка! А конь мой! Ты ж Бунчук! Ты ж Фатима! Фатима! Ах ты, стервоза! Ай, вперед! Коня моего береги! Вперед! Греби, мать твою! И весь зима Фатима хорошая жена. Фатима ласковый. Фатима много любит. Зачем сидор? Зачем Фатима резать? Зачем сидор здесь? Сидор хочет другая жена? Фатима плохой, да? Сидор старый сейчас. Верблюд. Фу, дурак. Фатима найдет себе молодой, красивый казак. А надо было сразу. Жалел, тянул. Она. Молодой, красивый казак будет делать Фатиме ребенок. Сидор не умеет делать ребенок. Фатима просил ребенок. Ты, батьку, грибима будь до бережка. И будуй себе там харку с бабою. Фу, плохой казак. Фу, навоз казак. А це все тобі казачество. Куда же нам теперь? А какая нам разница? На том и казаки, нам с бабами не возиться. Помрет. А зверь задерет. Бунчука гадство жалко. Конь же добрый, я его под Азовом украл. А бабы у тебя никогда не было? А что так? Были, ежели в походе, добуд. А нет, терпим. А тех, что добывал, тоже бросал. Резали. Это старый обычай еще от разбойничков. Как только солнышко пригреет, весна, и уже в поход. И тут уж бабы ни к чему. Резали. А зачем резать? Чтобы она какому-нибудь ордынцу досталась. Не. А баб я люблю. Почти как коней. Слышь, браты казаки, а Пранчакова-то шайка на раздел пошла. Я и забыл-то вам. Те пятеро, которые с бабами зимовали, наотрез отказываются душегубствовать. Не идут с ними за дон. Ну, дружка, хереет братство. И будет все хуже и хуже. Да ну ты бы. А чего не осесть? Поставили бы свои городки напрочь по всему дикому полю. Семьи бы были. Род бы казачий продлился. А ты не затем ли сюда явился? Ты ж тебе признал сотни. Переловить нас хотите, расказачить? Тебе кистенем по голове никогда не доставалось? А что? Ну было. То-то ты дерганый. А ты пошуткуй надо мной. Пошуткуй пока, Сарыча. Потому как при случае я все одно тебе кишки-то выпущу. Лай, тулалай, тулалай, тулалай. Лай, тулалай, тулалай.
Ну что, Мартин, шаровары еще не потерял, а? Иди, иди. Чего востропузая. Тоже не бойся. Ач, ще бече пташка. Гляди, хлопче, не заслухайся, та не влюбись. А где молодой красивый казак? Вадима будет любить казак. Ермолайка, возьми Вадима. Вадима будет хорошей жена. Сидор плохой. Ермолайка! Чуєш, Ермолай? Тебе як кличе? Да ну у вас, дядька Конь-голова. Матері твої дуля. Фатима! А мене тебе не надобно! Моя хороший боєць, моя твоя наделает винога з манчика. Дурак, лунька Чига! У тебе заднего ума мало! Отхватил. У мене за прошлу зиму баба була, ягідка, а як заспіває, руки терпли, а в голові наче ото кувалдою бум, бум. Ех, Гріша, маленьким народився, п'яним помер, нічого не знаю. Ех, іди, душа, в рай. Тоже. Кого на Руси бабы и детки остались? Чего люди бегут? Бегут и бегут. Ну ты, к примеру, чего? Я... Меня огню предать хотели. Это как? У меня умственный дар отличительный от всех. Че? Я думаю. Еретик, что ли? Я за истину. На Руси, но как, ежели не как все, так еретик. А на что тебе? Ты чего и спрашиваешь? Да нет, я так. Как? А, так. Как? Любопытственно. Нет, я вижу не так. На что тебе? А, ты гляди, у нас тут не спрашивают, кто зачем. Что ты? Нет, не спрашивают, Дон, это воля. А ты нездорово и спрашиваешь. Дорогой ты мой, драгоценный. Я ж без умысла. Без умысла я. Побожись. Ой! Атаман! Ты скажи этим пришлым, чтоб в душ-то не лезли! Все! Чтоб не было раздоров! Спать не дают. Thank you.
такой, Фатима? Глаза как звезды, губы как лепесток тюльпан. Фатим красивый, Фатима хороший, молодой красивый казак. Фатима умеет, любит. Фатима будет любить молодой красивый казак. Збесилась. Та то вона до тебе похилилась, Ермолай. Цілу ніч не спала, кричала, щоб ти їй азманку зробив. А, козачі? Да отцепитесь. Дура она. А вы, дядька Конь Голова, не слыхали и спали. А она вас потом так звала, так звала. Да не бреши. Звала, звала. Ага. Да что я, проспав, чи що? Ну? Заман! Дело! Дело! Вам уже Кукулин остров на носу. Да, там наши браты казаки. А мы с таким позором тащимся. Яви свою атаманскую волю. Не то другого в атамана кричать будем. Добро. Бери к правому берегу. Музафар, выследишь и стрелой. А я поняла, Тамар. Пойдешь берегом, напротив острова жди, мы тебя перевезем. Як що, Тамар? Я тоже с ним. А меня ж там гонят. Меня ж там гучат. Иди, иди. Что-то лодок их не видно. Балах. Не полезем. Низом пойдем. Она все равно сюда спустится, и мы тут гадюку снимем. Ей от нас, от людей, не след отрываться. Мушай там, баба. Не дождались. Да не может все быть. Должны были ждать. Свинья? Та не свиня, а сало. Вугуляш тут уже третю зиму зимує. От він і розплодив свиней, як блох. Він же як собі думає, оце піду я за жупаном, а тут нагрянуть турки, нагайці. Вони все тут пограбують, а свиней же не тронуть, бо вони ними гребують. От прийде він додому, а тут свині бігають, є що пожерти. Поняв? Ушов Гугуля, не став нас ждати. Я же з ним зговарювався. Так що ж, опоздали ми на денек, ну так чого ж не подождать? Я говорив, уходити треба було. Так нет, плохая примета, тяжелый день. Теперь всем будет легче. Пока мы там с бабой воевали, Гугуля могет быть с азовцев порты сдираем. А может, никакая другая шайка подошла? Да и сманил в поход. Не могет этого быть. Я же с ним сговаривался. Эй! Ты чего шумишь? Их побили. Это Федька Бродник. Ухо у него рваное, иначе бы не признать. Отгулялся казак. Ну что? Никого. Шалаши порушены, кругом разор и никого. Надо бы земле его предать, чтобы было по-христиански. О!
сучара. Ну, паскуда, зубами разорву. Шкуру с нее содрать, стерва! Смотрите, турки! Батько, он и ж нашу бабу! Пани нашу бабу! Да це ж наше! Атаман! Своё не отдавать? Удары коним! Скорей, братцы! Ну что? Хана тут. Атаман, моя ошибка виновата. Не стрели, шайтан бабу. Она казакам кричала, что турка едет. Она казакам помогай, моя не стрелила. Вертайся назад, турок! Ты не боись! Нет! Фатима, резать! Не боись! Нет! Не боись! Сидор зверь! Тигр тоже зверь! Фатима один будет на диким поле! О! Турки! Назад! Тихо! За врагом. Там им самое место. И скрытно, и корм лошадям. Думаешь, Элдар? Элдар, ага. Людей немного, иначе бы они табор раскинули. Да и место, на котором мы сейчас сидим, есть становище бешеного Али. За рязанской казной пришли. А то чего бы им так скрытничать? Здесь золото зарыто. Фока, оставайся здесь и зри. А мы, айда табориться, оборон ладить. От дона снизу наверх не пойдут. Через овраг тоже не полезут. А отсюда с поля и будем их встречать. Мудно здесь, и турканы. Их там, может, сотни две. Ты, пес, гляди в оба. Ежели что, коней бы схватить. Так зачнут турки кидать в нас каленые стрелочки. Ай-яй-яй-яй-яй. А Музафарка головой. Нур! А гузна кверху. Лай-ту-ла-лай. Да как зачнут, то гузна полить, а кипищаль громовойная. Да все по своим братам-казакам. Чего ускалился? А? Чего ускалился? Перебьет так Музафарка всех своих братов-казаков. И золотая рязанская казна туркам достанется. Не, моя хороший крестьянин. А? Моя будет резать, кого атамана скажет. Ну, давай, давай, копай. Копай, а я гляну. Она ж, зараза, где-то тут зарыта. Сейчас я пробегусь, пробегусь. Может, я какой следочек найду. Нашел, куда глядеть. А ну, давай. Давай, давай. Ты постелю на двоих ладь. Ночью приду.
Ты не фукай. Я тебя с бою взял. Теперь ты моя жена баба. И ты никакого Сидора больше не слухай. Я. Ну что? Все. Лодки надежно укрыли. А у вас тут чего? Порядок. Енту решили оставить? Она мой законный есырь. Походя, имею право брать есырь. Сучара. Красуется. Распустив морду, як халяву. Батьку, та дай я з цієї жертички та видавлю яїчко. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тут запевку нужно сделать. Тут я. Атаман, дозволь запевку мне сделать. Тут я. Давай, старый. Ходи, изба, ходи, сенни. Мою бабу черти съели, я на улицу пойду, семерых еще найду. Давай. Где ж он подевался, паразит? Лулька! Ходи сюда, тут и канава. Дюжи хорошо, с высоты журчить. Не можу! Лепота! Не можу! Сидю, животом маюсь! Глядь, как у кучу наворочал! Ну, Бог тебе у помощь! Гляди, обиделся! Не любо ему! Потешный старик! Глядите! Гугуля. Иван! Иван! Гугуля! Тут мы! Сидор я! Гугуля! Гугуля! Что зробило? Гугуля! Мы тут! Гугуля! Тихо! Скройтесь! Будь здрав, Иван-ста! Вот встреча! То-то мы в гости приезжали, а нам на ворота показали. Привратник пьян в кустах валяется, по хоромам одни свиньи шатаются. Голь, тишина, ни князя, ни бояр, ни Иудаль среди вас объявился. Аль перед Господом в чем опростались, а? Да какая там Иуда? Дурь наша! Ну? Чуну! Пришел срок с бабьем решать. Они такие, что и на сносях есть. Молодые казаки мнутся. Поднесли им почарки. Для смелости. Сами приняли. Повторили. И пошла пировать отвально. Не помню, как нас и повязали. Ясно. Братцы, простите нас ради Христа. Не дождались вас, не стерпели. Но соблазнились и понеслось. Эти гады, они ж не только похмелиться, воды испить не дают. Гугуля, крепись! Поганцы так над людьми измываться! Гугуля, друже, держись! Животы покладем о вас, вызволим! Держись! Молчать! Срамно! И колган трещит. Не тужи, Иван. Доля наша такая, что не можно знать, где нам черт ножку подставит. А вызволить? Вызволим, не сумлевайся.
так и скажи своим казакам. Мы дружбу нашу не нарушим, вызволим. Яхмляш, это Страмбеляр. Сорус, он ляр-кемляр. Да пошел ты. Не, Халмашлар. Чего они хотят, Иван? Да они же по-русски не бельмеса. Хотят, чтобы я им толмачил. Паша спрашивает, кто вы? Что он? Сам не видит? Мурдачок ему калажок, ляр. Паша говорит, что воевать с вами не хочет. Спрашивает, зачем здесь? И долго ли будете тут стоять? Ответь. Мы здесь, а потому, что нам здесь и нравится. Вон татарник цветет, и от него нам красиво. И еще, ежели не хочет воевать, так пускай вас отпустит. Тогда, может быть, и поладим. Мы его и сын. Тогда скажи ему, что мы его воевать будем. За вас и вообще. Деки, бенимля. Икию саваш чимвар. Даныш! Даныш! Сидор! Он хочет, чтобы я вам сбрехал, мол, две сотни их! Три десятка и всего! Три десятка, братцы! Понял. Скажи ему, что нас здесь и полторы сотни, а еще две по дону вот-вот подгребут. Обещали они наши взять, а пороховых запасов не нашли. А нас, Ваня, хоть и по одному на каждый палец, но оружие держать могем и от врагов еще не бегали. Ну, Йохадин. Братцы! Братцы! Да не дергайте ж вы шепка так смеет. Голова болит. Вино, оно страшнее всякого турка для русского человека. Эх, жизнь, жизнь, когда ж ты похужеешь? Эй, атаман! Я знаю твой язык! Будем говорить! Меня зовут Эльдар! Я сын светлейшего Хунькьяра! Потомок мудрейшего будет Бекма, а ты кто? А я хер с бугра. Две руки, две ноги, а позади вьюшка. Между глаз рулила, а в портках провила. Чего тебе еще надо, брат? Из всех народов, которые бродят по дикому полю, больше всех уважаю казаков. Воры! Разбойники, но храбрецы, удальцы, потешники, хер на бугре. Ну давай, давай, чего хочешь-то еще, а? Атаман, так просто нам не разойтись. Известное дело. Давай пожалеем людей. Вас всего 10, так? Молодец, тут ты нас обхитрил. Моих 30 воинов. На каждого из твоих казаков приходится 3 моих воинов. Так? Так и дальше. Ты выставляешь одного, я против него 3. Если твой победит, я возвращаю пленников и ухожу. И 7 коней с седлами. Ну хорошо. 7 коней с седлами пленников. Но если победит, победят мои. Вы возвращаете нам 2 наших коней, отдаете нам пороху и уходите к чертовой мать. Порох не дадим и коней не вернем. Какой жадный атаман, а? Не дадим. И так вам честь велика, что мы, казаки, уйдем без вашего зипуна. Хорошо, атаман. Согласен. Аллах свидетель. Потому согласен, что людей не жалко. На саблях, Эльдар! На гольных саблях!
сегодня день. Ты их потягай, потягай по доле, пока мы здесь успеем. Да знаю, батьку, я с них таке зроблю, что они в трех и козини куплять. Ну, ну, ну что, что это такое? Ну, как седло на бугаю. Держи. Аллаху. А в шапці запарюсь. А, держи. Ти ж тільки диви. Не згуби її, бо то дуже добра шапка. Без неї голову напече. Ірали, ірали, ірали. Аллаху Акбар. Турки поїхали. Ну, брати козаки, не поминайте лихо. Іду на них за Бога, за віру, за братів наших. Ну, а якщо зі мною щось там таке зробиться, то може хто з вас попаде до церкви Христової. Так поставте свічку за українського черкаса Охріма Коньголову. А брати мої запорожці просять свого товариша, що він так довго на січ носа не казав. Ну, ну, Господи, благослови. Усьо, пішов. З Богом. З Богом. Ну, пішли. Ех, треба було мені їхати. Вот. Кто ж знал, что его зовут Охрим? Конь голова и конь голова. А он Охрим. Сідали на кониках, як сичі на гівні. Думу думаєте, чи може мене чекаєте? Так ось він я. Беріть мене! Туди морди своротили. Пора. Давай, догляди, не промахнись. Ермолайка, пошли. Ермолайка, чёрт раззявил. Оттуда, оттуда, бегу. Атаман, а надо ли Элдара стрелять? Он один точно знает, где казна зарыта. Плевать на казну. Нам казаков ослабонить надо. А казну как-нибудь потом сыщем. Так может быть, и я с Мартыном. Зачем парнишку посылать на такое рисковое дело? Ермолайка казак, а не баба. И не такое исполнял. А тут сейчас понадобится мужик. Потому как не уйдет Элдар, обманет сучара и сразу же сюда попрет. Срубит, срубит. Ого!
Ну давай. Хабрет, тебе стой! Ну что ж, ну трёс. Да давай, залезь, ну давай. Ты... Ну, давай. Ой, ты ж хуже турка. Рады, что силы есть. Тащит Турива. Ну как я теперь босиком по колючкам? Как я на турка без шаровар? Заблудши глоблю. Вынячи рыло. Руби, охрип! Дай мне рабу в душу убогом поженятку! Вот тот! Ну, де третій? Ой, та чи він мені ребра попереламав? Оце гепну по спиняці. Ага, ось він сокі. Ну, спеем, пентюх. Держи. Давай. Учи тебе, учи. А толку знай, тащит. Ты же сам говорил, ничего не жалейте. Давай добудем. С тобой добудешь. Ну, где же они? Поганая гадюка. Верно, атаман понял Ельдара. Но ничего, упокоим. Только моя старушка не осекись. Только жахни. И мы его навечно упокоим. Господи, Ермолюшка. Ермолюшка, потерпи, потерпи. Все обойдется, все будет ладом. Господи, от тебя грех не уберег. Смилуйся, Господи. Ну, бога, браты казаки! Ну, яким пищали гуртузым садом. Фока, бери чуть правее. Куда ты? Ну-ка, жива, чё? Вадим умеет заряжать. А
Я с тобой! Браточки! Уйди. Уйди. Не зри моей слабости. Музафар вон. Срамно. Почему срамно? Раненый казак. Фатима помогает, раненый казак. Не убил тебя. Не мог. Жалел. Равно казаку. И дурно все. И потом, сколько позора терпел. Уйди. Крашечка моя несказанная. Не позорь. Казаки сейчас придут. Фатима помогает. Не помру. Отваляюсь. Все зарастет, как на собаке. И рублен был, и стрелян. Не сдох же. И сейчас отваляюсь. Конечно. Уйди, прошу. И прости мне все. Прости. Это не зверь во мне. То честь казацкая, и законы стародавние. А краше тебя у меня никого не было. И люба ты мне больше всего на свете. Прости, как ты тогда из становища ускакала? Как у меня сердце радостью забилось? Спасла ты меня от греха. Ступай, ступай. Мне лучше. Я поспать хочу. Спать хорошо, хорошо. Спать болезнь гонит. Утром казаки везут сидр на остров. Фатима будет лечить сидр. Фатима будет лечить все раненые казаки. Зачем им от Фатима? Фатима помогает казакам. Спи.
Господи, помогай казакам. Иисус Христос, найди там Аллах. Прилетайте сюда вместе. Делайте на дике поле покой. Ну что, турки-то? Ничего, турка. Турка бум-бум, моя тулалай. Язык заболела. Не может играть эта дудка. Да играй, красиво получается. Пусть знает, что казаки духом не пали. У нас все равно весело. Ладо, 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 у нас в доме все ладом. Ай, ладо, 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 у нас в доме все ладом. У нас в доме все ладом, а у турка кверху дном. Ай, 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 ладо, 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 ай, ладо, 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 ай, ладо, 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 ай, ладо, ладо, ай, ладо, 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 ай, ладо, ай, ладо, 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 у нас дома все ладом. У нас дома все ладом, у нас дома все ладом. Ай, жги! Ну и бумкайте себе. А мы идете к атаману в круг. Дело есть. Ну чё? Как ты? Чего вам? Круг зову, атаман. Круг нужен. Молви. Браты казаки, я, может быть, заднего ума и не имею, но зато глаза и ухи у меня Господом Богом для чего-то приделаны. И что надо, я вижу, и что надо, слышу. То, что этот сон Пашкове моих друзей, товарищей казни предал, да Бог ему судья. Наше дело разбойно это их бегать, их дело служило и нас ловить. То, что он сейчас к нам прибился, черт с ним. Кого на диком поле не водится. Ну а по что, скажи мне, сокол ясен, ты турок не рубишь, когда они нас и на пике поднимают и саблями секут, а? Не понимаю, о чем ты? Не понял? Сарычев это! Сарычев! Элдаровы люди, как только увидели его, сары кричат, сары! И кто куда? Вот тут бы их всех догнать, вот тут бы их всех посечь. Чего ж ты, Сарычев? Лучший сапельник, лучший секирник. Что за умысел такой? Ответствуй. Люди добрые, православные. Мы не добрые люди. Мы казаки. И если твоя казаки, то говори как казаки. Браты казаки. Браты казаки. Я и вправду рязанский сотник Сарычев. И вся вина за утерянную казну лежит на мне. Я ее упустил, и мне было велено добывать ее. Христом Богом прошу простить мне мой обман. И поверить, что в том не было злого умысла. Это вот он тогда налетел, а я и помнить его не помню. Столько людей с той поры прошло. Потом только вспомнил тех разбойничков, что напали реке, споймали. Да и как было их не ловить, когда они зло чинили? Тут от татар и турок покоя нет, а еще свои. Ну ладно, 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 ты ответствуй, по что турок не рубил. Так ведь... Ну узнал меня Элдаров телохранитель. Ты же сам слышал. Ну, узнал. Уста его целовать, что ли? Ты давай ответствуй. Ну, турок тот, когда я в яме сидел, он мне воды давал. Ну, давал. И что? Как что? Он мне воды давал. И все? Все. Твою-то мать! Пожалел. Ты теперь пожалей тех, которые вон возле ямы лежат. Ты, Мартына, пожалей, который в плену. Ты, Ермолайку, пожалей, который сгорел. Ты пожалей всех тех, которых в полон свели. С кого шкуры содрали. Чьи головы на колах торчат. Жалей турка, да ты, Сарычев, ты дерьмо куриное.
Пусти, пусти! Не пускай! Не пускай, порубает! Пусти. Пусти. Браты казаки, судите, как знаете. Но только я еще и христианин. И Бога никогда не забывал. И коли останусь на диком поле, хоть часовенку наслажу, чтоб всякий проезжий мог свечку поставить, Богу помолиться, чтоб не молились казаки колесу. Ну, а ежели не останешься? Не останусь, коли казну найду. А без золотой той казны нет мне возврата на Русь. А нету тут никакой казны. Весь улус на карачках исползали кругом, земля заклеклая. Нету тут казны. Золото где-то здесь. Точно знаю. Элдаровы люди здесь спрятали. И сам Элдар сюда явился зачем? Но где она? Я не знаю. А кто же знает? Элдар, он знает. Ага, вот поди к нему и спроси. А то сдается, что вы в сговоре. И съехали сюда, и гугулинских казаков побрали. И нас, наверное, хотите повязать, да на Русь выдать. Там сейчас за каждую голову, наверное, хорошо заплатят. Серебряников по 30. Чига, ты меня не доставай. А ты... Ну, а ежели отыщем, то куда ж ту казну? Казна-то княжества Рязанского. Стало быть, Руси вернуть. Нам, Руся, не ходить. Руся нас бьет, мы Руся бьем. Йок, Руся. Мы, значит, голову покладем, а казну-то только и видели. Слыхал? Какой нам смысл здесь животы свои класть? Когда ты ту казну под мышку и на Русь, вот он я. Герой, слава мне и почет. Нет, Сарычев, попал в дерьмо, сам из него и выбирайся. А мы, ежели ту казну найдем, наша она, наша. Наша, давай, давай, затом, затом, и кто дальше прыгнет. Сучары! Золото вам. Друзьев, товарищев забыли. Друзьев-то проклянут вас. Друзьев-то. А вы раздоры затеяли. Якша, атамана, якши. Чигу в атаманы не кричите. Ладно, почивать. Луп сторожевым будешь, я потом тебя сменю. Турканы ночью не полезут, однако оружие себе не снимать, разбужу рано. Надо наших братов похоронить. А он отлежится. Ничего ему не будет, он живучий. А в атамана я и не метю. Хотя пока он тут лежит. Устинушка. Когда атаманы кричать будут, ты на меня укажи. Понял? На меня. А там и момент словим, чтобы повязать их всех. И этих, и тех угулинских. Их я понял больше десятка. Может, все же отыщет казну-то? Эх, тогда совсем с барышом будем. Эх, дорогие мои золотые несравненные. Только отыщите, только отыщите. Господи помилуй, Господи помилуй. Ты, Устинушка, посторожь за меня. Посторожь. А то этот балахменный зараспоряжался. Дурак не знает моего звания. Но ничего, в скорости всяк на свой шесток сядет. Ты ступай. Ступай, постарше. Да не засни. Фатима, ты где? Фатима. Фу. Ты что там? Я пришел. Зачем пришел? Спать ходи. Как? Иди, иди. Фатиме ты не нравен. Ну. Нравен, не нравен, то не твоего ума. Ты тут невольно в табуне, и норовистую кобылку из себя не строй, я тебя в раз собьещу. Давай, шалаш. Чига, чига. Ай-яй-яй-яй-яй. Тебе для Фатима рост мало. А ничего. Чига, Фатим, маленький, но очень на злые кусачи.
Ты что, сдурела? Ходи спать. Ты это сам не шуткуй с оружием. Опусти пищалю, а то еще там нажмешь чего-нибудь. Ты, дура, сообрази, тут поле. Тут кто силен, у того и закон, а ты кто? Так. Все одно, что моя с ума переметная, что нагайка, что затычка в бурдюке. Да? На диком поле воля. Всем воля. И Фатима вольный казак. Ах ты, матушки. Ну, шалаш. Не ходи, стрелю. Кто дал бабе пищалю? А, Сарычев. Опять ты на моей дорожке. Уже пристроившись. Душегубство, за разбой, за зло. Прости, Господи, прости за все. И прими, каков есть. Свои порядки хочешь засадить, да? Супротивы казачьих! Фу! Да не пыли ты. Уйду я от вас. А, и бабу чужую с собой прихватишь. Да, ты как раз ей по росту. А ты ее с боя взял? Бортник, примите в казаки. Да ты рылом не вышел в казаки. Ты и бабу он сманиваешь своей статью да рылом. Фатима, иди сюда. Фатима с ним. Так? Да залюбитесь вы в доску, а мы чести казацкой марать не станем. Мы еще 40 таких найдем. Курва! Не надо. Не надо, раздор. Чига, востропуза. Пойдем домой. Ты обиделся на Фатима. Фатима любит Сидор. Фатима будет любить только Сидор. Вставай. Вставай. Атамана надо? Атамана, атамана. Надо. Кого атаманом? Да. Атамана надо. Кого? Наверное. Да его. Конечно. Конечно, Никиту. Никиту, Никиту. Никиту. Люблю я вам, казаки. Люблю. Люблю. Спасибо вам за честь. За честь и доверие.
Тогда слушайте моего слова. Элдару теперь известно, что я здесь. И что мы пришли за казной. И он бросит сюда всех, чтобы нас перебить. А мы сделаем так. Вы тут продержитесь, а я зайду ему в спину, освобожу Гугулю и возьму Илдара. Ему одному известно, где казна. Вы только тут продержитесь, слушайтесь во всем. Чигу, я тебя, Лукьян, своим Ясаулом ставлю. А что это? Чигу в Ясаулы! Чигу, Чигу! Хрен с вами. Лай, тула-лай. Чесаться будешь до самого Азова. Шайтан Паша, ходи сюда, свинина кушать будем. Ну, держись, браты казаки, да поли половчее. Что они делают? Отходим. Своих братов-казаков стрелять не станем. Отходим. Казаки не позволят богами надругаться над нами. А ну ложись всяк на землю. Вот сюда, Рузан. Эй, атаман! Чего тебе? Где ваш атаман? Давай атамана! Ну я и Саул, чего надо? Уходите! Иначе я с пленниками сделаю вот так! Элдар, обратись ко мне! Крикнула! Огонь!
пришел! Прими бой! Браточек, спаси вас, Христос! Век не забудем! Слушай меня! Как свинья. Помирай надо, как воин. Болван не русский. Стой! Стой, гадюка! Гадюка поганая! Элдар, стой! Чего воете, дуры? Подумаешь, были пошовы. Я вам тоже не просто так. Исаул, теперь у каждой будет по казаку. На каждый день. А которая самая лепая, будет моя. А ну, кажи морды. Как звать? Моя Фатима. Иуды! Где ваш атаман? Зови Сидора! Отгулялися, разбойнички. Отскакали на кониках, открасывались. Пора и честь знать. Возвращаться хозяевам. Что, Музафарка? Ох ты, подстрелили. Стрелили. Мало, мало. Ничего, ох, поганцы ироды. Сейчас подмогнем. Сейчас и стрелочка вытащим. И ранку залечим. Накойся. Ладно, на будки. Ты чего вытащился? Я тебе что приказал? Не слышал? Так я тебе уши обрежу, чтоб лучше понимал. А ну гони в низину к Дону! Гони, гони, пес! Да пусти, не же мне! Казаки! Фатима! Гляди, чего я взял! Эй! Фатима! Видала? Одна другой краше! И спать будут на коврах! А ты вот, у тебя у собой заднего ума мало. Вот тебе хи-хи-хи. Эй, Лук, а взяли мы турка за гузна? Кто живой остался до самого зова медвежьей болезнью степи испоганит? А где кукулинские казаки? Там у Дона. Воды испить да помыться. Ты доброт покажешь? А? Ну, лихой ты, Урван Лунька, сколько добра-то взял? Кольчушку-то хоть удружишь? Всем хватит! И по доспеху, и по бабе. Сейчас дуванить будем! Что я? Тига, родненький, тига!
Божья казна. Становище. Бешеного Али. Там нет. Клянусь Аллахом, там. Врешь. Должно быть там. Вспомни, Сарычев. Нас гнали нагайцы. Я приказал спрятать сундук. Но они побили тех моих людей. Только один успел добежать. Раненый ко мне, я тут же спросил, где казна. Он успел ответить. Становище. Бешеного Али. Я пришел вчера, но ничего не нашел. Поэтому встал в погол, понял, что так просто не найти. Ладно, а я останусь здесь, пока не найду казну. Может быть, до самой смерти. Но ты на эту землю не ходи. Дорога тебе сюда заказана. Врешь, Сарычев. Дикое поле, оно для всех. И мы с тобой еще встретимся. Нутма. Якши, в другой раз я тебя живым не оставлю. Казака! Посмотри, твой красивый жен! Казака! Айда! Айда, казака! Вай, вай, вай! Загачур! Лукьян! Лукьян! Что с тобой? Чига, очнись! Что тут было? Где все? Лукьян! Чига, где все? А? Буб. Чё? Там бум! А на брык? Турки бум? Нет, турка, турка, вай, вай, вай! Что за нелепица, Чига? Казака бум! Ну? Буб. Чё буб? Чё? Луп. Луп? А, луп. Луп. Тащите его к Дону. Вода! Умойте! Вода! Ой, ой. Ходи, ходи. Вот, айда. Эх, тулалай, тулалай. А где ж твой хозяин, Устинушка? А здесь я, Никитушка. Здесь я. Стой, Тако. Тако, для разговора с подручней. Музафара, ты? И Чигу? И Чигу? А что сделаешь, Никитушка? И Антигу Гулинский тоже побрал. Ты пойми меня, Никитушка. Я и человек оскуднелый, разоренный. Хотел добычи дело поправить, не сладилось. Решил праведным делом заняться. Людишек беглых с Дону вернуть. Тоже говорят, дело прибыльное. Поганое дело. Не христианское. Только ведь я, Никитушка, тоже жалость человеческую имею. Могу отпустить? Так отпусти. А ведь как скажешь, так и будет. Как скажешь, атаман. Как скажешь. Про казну дознался? А секиру лучше брось. Не понадобится она тебе. Дознался, спрашиваю про казну. Есть она тут, а? Дознался. Есть. Никитушка, мне ведь всю ее не надо. И это не за жадность. Мне бы только в достатке оказаться. Мне бы только четверть той казны. Казна государева. Она пропавшая. Ничейная. Руси принадлежит. Дурак. Я ведь за нее и Гугулинских отпущу. И Фатиму тебе верну. И Фатиму взял. А как же? Ведь знал, что с тобой рядиться будем. Так чтобы и мой товар не дешев был. Я давно вас заприметил. Еще с той ночи, когда ты к ней через речку плавал, мясо давал. Я все примечал. А она баба и впрямь. Золотая, драгоценная. Так что, согласны? А ежели нет? Ты для начала ей ушки обрежу. Не обертайся!
Не обертайся, не дострелю! А потом и язычок. Ну-ка, Устинушка, покажи свой язык. Чтобы Никитушка не сомневался, что я смогу это сделать. Я человек слова. Брось секиру! Сейчас брошу. Брось секиру, не дострелю! Простую! Ты пес блудливый! Устинушка, сподмогни! Давай, Устинушка, отмоги! Ай, казака! Хозяина! Хозяина! Ай, да сюда! Не надо утопай! Догулма, котя! Что за черт? Ай-вай-вай-вай, хозяина! Ай-вай-вай. Я ли тебя не кормил? Устинушка, я ли тебе жизнь не сохранил? Ау! Погоди, убью, сволочь! Я тебя жизнь-то сохранил, а? Устинушка, когда казну возьмем, я тебе четверть отдам. Я тебе половину отдам. Я тебе уши обрежу, я тебе ноги выдерну. Пусти! Атаман! Атаман! Сига! Здорово, Вертопрах! Трав будь, Акимушка! Живой! Слава Богу! И вам слава! А что там за фел? Да как понимать, тут. Атаман! Атаман! Сундук нашелся! Я на нем стою! А ну, браты казаки, сподмогните! Господи, неужто? Сундук перевернутый! Раскрытый! Пилом зашало! Атаман! Пусто! Видать, течением все вымыло! К сундуку там чего-то привязано! Никита, ну Никита. Что? Ты же Фатиму с боя взял. Фатиму твой сыр. Ну и что? Ну? Ну, молодой красивый казак. Да ладно тебе. Нашла время. Посмотри, какой тебе сыр. Глаза как звезды. Губы как лепесток тюльпан. Баба, сгинь! Когда у казаков дело? Сгинь! Какой красивый атаман. Какой грозный атаман. Атаман! Богородица нам! Богородица! Матерь Божья. А у нее на руках ребенок Иисус. Но я тебе потом все объясню. Уйдет у небес.
Поднебесья палина за то, о, сходились люди буйно племени в диком поле над рекою Дон. В диком поле, в диком поле Дон, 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 понеслись, как птицы, кони, сабель звон. В диком поле, в диком поле загулял казак на воле и уволи на приколе позабыл свой дом. Ой, Дон, Дон, ты теперь мой дом. Ой, заказана дорожка нам обратная, породнил нас ветер гулевой. Матушка нам сабелька булатная, а кистень нам батюшка родной. В диком поле, в диком поле Дон, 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 понеслись, как птицы, кони, сабель звон. В диком поле, в диком поле загулял казак на воле и уволи на приколе позабыл свой дом. Ой, Дон, Дон, ты теперь мой дом. Ой, да вы не вейтесь, черный ворон, не добудет нас и бусурман. Эй, вы, казаки, повыше бороды, я еще пока ваш атаман. В диком поле, в диком поле Дон, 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 понеслись, как птицы, кони, сабель звон. В диком поле, в диком поле загулял казак на воле и уволи на приколе позабыл свой дом. Ой, Дон, Дон, ты теперь мой дом.